Так, давайте посмотрим, как следующая неделя в рабочей сфере, в делах, в финансах будет протекать. Что скажут карты? Королева кубков. Смотрите, ждите каких-то, не очень хороших моментов от какой-то начальницы, может быть, от какой-то статусной женщины, хозяйки, может, какого-то бизнеса. Какие-то будут ограничения и очень сильные могут быть переживания на этом фоне. То есть человека, с чем это будет связано? Переживания от какой-то женщины. Прямо в прямом смысле работа. Предостережение, что какие-то могут быть неприятные новости по работе от какой-то женщины. Скажу так.